двигатель от стиральной машины старой, Рига 13, ну и подобных. Использует реле RTK1 U4, ну или также там разные бывают. Двигатель на 180 Вт. Двигатель имеет две обмотки, одну рабочую, одну пусковую. Для этого и существует реле, чтобы запускать двигатель и потом отключать пусковую обмотку. При работе реле должно стоять вертикально. Именно этот двигатель работает неправильно и сильно греется. При этом срабатывает реле, то есть тепловая защита.
Ну и вроде бы обмотки все на вид красивые, все целые. Но 6 ампер, скорее всего, здесь межвитковое замыкание. Экземпляр номер 2. Два и 76 ампера. Изоляция поплавилась. Провод черный. А там где-то пусковая обмотка. Но вообще все черное. Вот она, маленькая пусковая. Тут все это уже поплавлено. Короче, на медь. Экземпляр номер 3. Рабочий.